Я вас приветствую. С вами Алена Васильева, и в этом видео я записываю практику, которая называется «Камин и зола». Для чего нам нужна эта практика? Вообще, камин является очень таким сильным символом отцовской любви. Любви, защиты, принятия, энергии, тепла. То есть безусловной отцовской любви и защищающей, и принимающей. Зола является архетипом уже такой концентрированной родительской любви и материнской, и отцовской вместе. То есть контакт с золой говорит о том, что мы контактируем с этими энергиями. И мы с вами работаем также с метафорой Золушки. Золушка является метафорой женственности, которая на выдании, которая находится еще в родительском доме и скоро перейдет этап, а, выйдет на новый уровень, попадет на бал своей жизни и выйдет замуж за принца. То на этап в родительском доме мы можем возвращаться для чего? Для того, чтобы дополучить родительской безусловной любви. И в данном случае камин — это отцовская любовь. Огонь — это тоже символ энергии, мужской, защищающий, согревающий, да, потому что будет огонь, будет свет, будет пища, будет энергия, которая даст возможность поддержать жизнь. И не только, но и защитить. И, соответственно, зола, то есть 3, а может быть даже 4 очень сильных образа: Золушка, камин, зола и огонь, которые мы сейчас с вами будем раскрывать как некие архетипы женственности, которая находится в любви своих родителей, которая вырастает в любви к своей родителей. К сожалению, не у всех эта родительская любовь была, не все мы ее получили достаточно столько, сколько нам было нужно. Вот. То есть родительская любовь, скорее всего, была у всех, но очень часто не столько, сколько нужно, не в том виде, сколько нужно. И возвращаясь к этим символам, мы можем еще немного поконтактировать родительской любовью и добрать ее тепла для того, чтобы выйти на следующий уровень в отношения и быть готовыми отдавать в отношения, любить, да, в отношениях, проявлять тепло, доброту и милосердие, но и также в отношении к самим себе, проявлять заботу, любовь, тепло, милосердие, безопасность, базовое чувство безопасности и внутреннее тепло. Нам это все необходимо не только для отношения к себе, для жизни вообще в целом. Итак, представьте сейчас, что вы Золушка, которая находится в родительском доме, и вы подходите к камину. И обратите внимание, как выглядит камин, большой он или маленький. В этом камине недавно был истоплен очаг. Дрова прожглись и образовали золу. И вы можете подойти к этому камину, прислониться к нему руками и почувствовать его тепло. Обратите внимание, какая вы Золушка, сколько вам лет, когда вы Золушка, во что вы одеты, как вы выглядите, какое у вас платье, обувь, прическа, какое ваше настроение, когда вы подходите к камину. Сейчас положите ваши руки на камин, ощутите его тепло, и пусть это тепло от камина перетекает вам в руки, перетекает в ваше сердце, заполняет все ваше тело, от макушки головы до самых кончиков ног. Вы погружены в родительскую любовь, которая течет по вашему телу свободно, согревая каждый кусочек, каждую частичку вас и внутри, и снаружи. Видите, как это тепло проникает полностью в ваше тело и полностью окутывает вас и снутри, и снаружи. Если нужно, дайте себе время, ставьте на паузу, чтобы полностью прочувствовать, каково это, когда вы взаимодействуете с архетипом любящего папы, согревающего тепла, родительской любви, безопасности, защиты, принятия.
И сейчас вы можете поконтактировать с золой, зная, что это родительская любовь. Как вам хочется с ней поконтактировать? Может быть, вам захочется намазать свое тело, какие-то определенные части тела. Может быть, вам захочется, не знаю, покружиться с ней, поздувать ее пепел. Вот, вокруг. Может быть, еще что-то. Хочется ли вам взаимодействовать с золой? Как вам хочется взаимодействовать? Если вы знаете, что это родительская любовь. И для того, чтобы повзаимодействовать с золой, поставьте, пожалуйста, на паузу. А, Делайте это так, как вам приятно, так, как вам нравится, ресурсно. И завершайте практику. Сегодня мы с вами сделали практику, которая называется камин и зола. Мы повзаимодействовали с родительской любовью. И я предлагаю вам поделиться вашими впечатлениями к этому видео. Напишите, хотелось ли вам приближаться к камину, что вы чувствовали ли тепло, хотелось ли вам взаимодействовать с золой, что вы чувствовали, опять же, что для вас это было, да, когда вы взаимодействовали с золой. Понравилось, не понравилось, какие ощущения вы переживали. На этом практика завершается. С вами была Алена Васильева. До встречи в новых видео. Всем пока!